Добрый день, дорогие тельцы! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на сентябрь 2024 года. Да, дорогие, если у вас есть сложности с просмотром этого видео, включайте VPN. Если у вас есть вопросы по видео, оставляйте в комментариях с указанием своего даты, время и места рождения, потому что здесь я рассказываю общий гороскоп, но у каждого, абсолютно каждого совершенно разные транзиты еще есть дополнительные. Плюс не забывайте, что телец в 20 лет и телец в 40 лет это совершенно разные тельцы, поэтому здесь история, ребят, у всех будет срабатывать совершенно по-разному, потому что у нас у всех, у разного зависит поколение, наличие и набор планет в натальных картах строго совершенно в разных местах. Поэтому, ребят, присаживаемся поудобнее, будем разбираться в этом сентябре, каким он для нас будет. Да? Итак, сентябрь начинается с ретроградного Урана, который в данный момент, дорогие тельцы, третьей декады находится в вашем положении. Я бы так сказала, да, сразу на берегу расскажу, кто смотрит гороскоп первый раз. Тельцы первой декады – это те, кто родился в апреле. Тельцы второй декады, кто родился с 1 по 10 мая. И тельцы третьей декады, кто родился с 11 мая и до знака зодиака Близнецы. Вот такая градация, дорогие. Ну что, поехали? Да, ретроградный Уран с 1 сентября, он разворачивается в знаке Тельца, будет очень сильно влиять на тельцов третьей декады, и в ретроградном движении он будет до конца января 2025 года. Да, ребят, эта история очень классно скажется на тельцов третьей декады, будет сила, мощь, энергия разруливать вот такие сложные моменты, связанные с Ураном. Посмотрите, где у вас Уран находится в натальной карте. Если же он у вас сложный, напряженный, то придется преодолевать трудности, связанные с ними. Уран у нас отвечает за будущее, за нашу работу, карьеру в том числе. Да, и что мы для этого делаем? Как мы реализуем наши неординарные, нестандартные аналитические умственные способности с точки зрения нашего будущего, нашей работы, карьеры, социальной реализации. Вот такая история. Поэтому первую недельку сентября, я бы сказала, будет штормить, будет очень много энергии, будет казаться, что очень много такой энергии, такое нахлынут чувства, вот эмоции в том числе, потому что когда приходит Уран, у нас ощущение или разворот Урана, что у нас резко такой аврал в жизни, на работе, в делах. На этот момент еще у нас будет Уран в квадратуре с Меркурием, который во Льве, поэтому здесь история: не наседайте на детей, не требуйте от них многого, сразу влиться в систему, потому что вообще, в принципе, Меркурий во Льве – это не системный человек, то есть людям в системе будет сложновато. А вот каким-нибудь креативным дизайнерам, людям, которые что-то создают, что-то делают, выступают на публике, что-то там разбирают, собирают и делают это ярко, бодро, очень даже хорошее время. То есть первая неделя сентября сложно будет влиться в систему. Здесь у нас еще и Марс в Близнецах, поэтому, ребят, здесь понимаете, что история системности придет только во второй неделе сентября, поэтому здесь, я бы сказала, запаситесь немножечко таким внутренним спокойствием, даже не терпением, да, но терпение уже будет к нам подходить. Итак, 2-3 сентября, как говорится, я календарь переверну. У нас с вами, ребят, новолуние в Деве в оппозиции с Сатурном. Скажу так, что эта история очень хорошо будет проигрываться именно на тельцах второй декады. То есть если вы любите планомерность действий, если вы знаете, что для достижения результата вам нужно потрудиться, при этом составить четкий план действий, тогда для вас это новолуние, вы скажете: о боже, как хорошо. И если вы не любите ни планомерность, ни системность, ни, то есть следование четко к своему результату, тогда, ребята, будет сложно. Вообще новолуние у нас, я бы так сказала,
будет одним из таких сложным моментом в месяце. Почему? Не то, что мы люди плохие, нет. Сентябрь вообще он такой эмоционально достаточно сложный, и вся его сложность и развертывание вот этих всех сложных эмоциональных моментов начнутся с коридора затмения. Да, забегая вперед, что у нас 2-3 сентября у нас новолуние в Деве, а 18 сентября у нас полнолуние в Рыбах, начинается коридор затмений с лунного затмения и закончится коридор затмений 2 октября с солнечным затмением уже в Весах. И это история, мои дорогие, да, про то, что первая половина сентября, если грубо так говорить, да, будет история достаточно трудолюбивая. Необходимо будет потрудиться, необходимо будет прийти вот к этой планомерности. Тогда будет легче даваться вторая половина месяца, которая будет на убывающем лунном цикле после коридора, после начавшегося коридора затмения, да? Потому что скажу, что в первой половине месяца можно скомпенсировать все сложности и трудности. И больше всего скажу так, что они будут завязаны на страхах, да? Потому что у нас в этот момент времени еще и Венера у нас будет находиться в Весах, а здесь история социального статуса публичности, то, как мы выглядим, наша репутация, да? Но при этом здесь еще Венера в соединении будет с Лилит. И это история того, что однозначно очень много страхов будет у нас к самому коридору затмения, потому что первая половина месяца, я бы так сказала, это лакмусовая бумажка того, как мы можем эмоционально заранее проходить трудности, которые мы знаем, что у нас они в принципе будут, да? Вот те тельцы, у которых тонко развита интуиция, будут эту историю прям-таки четко понимать, что вторая половина месяца не будет такой простой, как первая, да, поэтому здесь, конечно же, я бы посоветовала эмоционально и физически вложиться в работу, в карьеру, в деньгозарабатывание для того, чтобы максимально скомпенсировать и сделать те сложные моменты, которые не очень хочется делать, но вы знаете, что они все равно придут, и вот вы надеетесь, что в конце месяца они как вот эти вот все финансовые вопросы, истории там в отношениях, которые уже накипают, да, что вот в первой половине месяца постараться все это решить и именно эмоционально. Вообще скажу, что у нас история не связана с мощной физической активностью, деятельностью, идти, пахать, достигать, вот я бы так сказала, в первой половине сентября, да, вот если у вас работа более такая творческая, яркая, открытая, тогда да, первая неделя отлично. Вторая неделя сентября, там и Венера, ваш управитель будет в трине с Юпитером, прекрасно. Продвигаете, делаете, обучаетесь, даже поездка здесь, куда-то съездить для того, чтобы новые знания освоить, тоже прекрасное время. Но вот скажу, 3-я и 4-я недели сентября, здесь уже возникают прям реальные сложности, здесь у нас, да, лунное затмение 18 сентября, и с 19 сентября-то у нас, ребят, начинает съезжаться квадратура Венера с Плутоном. И это всегда что? Когда мы хотим очень много потратить, когда у нас недостаток финансов после всех наших финансовых манипуляций, да? Когда на фоне этого мы начинаем ругаться с партнером, выяснять отношения, и эта история всегда манипуляций. Осознанная она, естественно, основана на страхах. С 23 сентября Венера вообще переходит в Скорпиона, и здесь история вообще ни разу не простая. Поэтому скажу так, что, ребят, было бы, конечно, хорошо все сложные моменты решить как раз-таки в первой половине сентября, связанные с работой, с финансами и в отношениях в том числе. Понимать, что этот момент временный, потому что у нас со второй половины сентября, да, с лунного затмения, отношения начнут реально проседать, и только к солнечному затмению, ко 2 октября эта история реально станет полегче, придет осознание. Понимаете тоже в том числе, что история того, что выйти из отношений получится легко, быстро разорвать их, рыдать, страдать, получится очень хорошо. Но потом-то же как-то жить надо. Понимаете, что этот момент временный, это трудности, и все эти трудности возникли только от наших страхов.
потому что весь этот месяц у нас будет вот прям торчать, я бы так сказала, вот эта вот Венера в соединении с Лилит. И это история сентября, которая завязана и на финансах, и нашей репутации, и на наших отношениях. И это история про то, которую нужно не просто вот так убрать и скрыть с глаз долой, сердца вон. Нет, ее нужно пройти, заглянуть своим страхом в глаза и сказать, почему вы боитесь одиночества, почему вы боитесь остаться без финансов, почему вы боитесь остаться нереализованной, нереализованным. К мужчинам это точно так же относится. У мужчин я скажу, что эта история сентября в принципе тоже будет достаточно эмоциональна, потому что у нас с 5 сентября Марс из Близнецов переходит в Рака, и это история, когда вроде и хочется вот так вот в пахоту пойти, да, потому что у нас еще здесь, я скажу так, Солнце будет в оппозиции с Сатурном, потом у нас будет Меркурий в оппозиции с Сатурном. Это история реально, когда захочется прям про пахоту, но не получится вот так потрудиться и заработать, большой эмоциональный выхлоп сделать, да, по крайней мере в первой половине месяца, потому что у нас тут Марс меняет знак, он переходит в Рака, и здесь получится много сделать на эмоциях. То есть если вы эмоционально себя подвинете вот к этой истории, что вам нужно, да, то есть если вы эмоциями не уйдете в лень, в депрессию, вот в такое самобичевание, что я недостаточно хороший специалист, недостаточно четкий, не умею вот это вот все делать, да, если вы начнете вот учиться, но учиться будет тоже сложно. Хотя 2 и 3 неделя сентября вот прям гораздо хорошо в учебе. Здесь и Меркурий будет в Деве уже, да, с 10 сентября. И он будет не просто так в Деве, он начнет съезжаться в оппозиции с Сатурном. То есть трудиться, познавать какие-то сложные знания получится хорошо. Поэтому, ребята, трудитесь, занимайтесь, развивайтесь, продвигайтесь. Это будет очень даже хорошо, если в этом сентябре вы начнете. И прекрасное время для этого, чтобы заглянуть внутрь себя и четко себе ответить на вопрос, что же вы на самом деле хотите. Вообще Телец — это тот знак зодиака, которому вообще по жизни нужно иметь всегда вот этот вот четкий план действия, чего вы хотите, к чему вы хотите прийти, своей реализации. Здесь главное честно ответить себе на вопросы и понять, сколько физически и эмоциональных трудов вам придется для этого затратить. И вот как раз-таки сентябрь — это про нашу внутреннюю эмоциональную работу, настроить себя замотивировать себя на реализацию этого плана, на достижение будущего, карьеры, на обретение той самой любви, теплых взаимоотношений в вашем партнерстве, да? То есть здесь вот эта история, особенно те тельцы, у кого в натальной карте, например, Сатурн в 7 доме, да? Или Сатурн в соединении с Венерой, или Венера в Тельце, которая в напряженном аспекте с Сатурном. То есть если у вас очень четко прослеживается работа в отношениях, да, когда вы должны прям душу вкладывать в отношения, когда вы должны всю свою мотивацию, да, вкладывать в отношения, и тогда они будут давать вам ту самую эмоциональную отдачу и поддержку, которую вы хотите, да, тогда, ребята, да, скажу, что во второй половине месяца будет история однозначно в отношениях. Это и к мужчинам, и женщинам, тельцам относится. Поэтому здесь, конечно же, вкладывайте свои силы, эмоции в правильное русло. Не уходите в выяснение в отношениях, в агрессивное состояние, в слезы, депрессии. Вот это вот все, оно, естественно, будет отвлекать, да. Потому что, еще раз говорю, первая половина месяца у нас будет Солнце в оппозиции с Сатурном, а уже к лунному затмению у нас Солнце будет в оппозиции с Нептуном, и Луна будет в соединении с Нептуном. А это всегда, когда нам хочется из вот нереализованных наших состояний перейти как раз-таки в депрессивное, пожалеть себя, порыдать, сказать, что вот все так плохо, потому что кого-то обвинить захочется, да. Поэтому здесь история того, что не уходите в это депрессивное состояние, но оно продлится как минимум у вас до солнечного затмения 2 октября. Не выпадайте из этого состояния, просто поймите, что сентябрь в основной своей массе завязан на страхах. Почему у нас нет того, что мы хотим? Наши страхи занимают большую часть наших переживаний,
топтаний на месте в работе, в карьере, в отношении в том числе. Потому что очень, я скажу так, месяц, кармично он всегда, коридор затмения, это всегда история связана с мощными глобальными процессами, в принципе, да, и кармическими задачами. Но скажу так, дорогие тельцы, особенно тельцы, третья декада, у вас должно здесь все получиться, да, будет штормить, но вы будете чувствовать вот эту вот силу понятия, принятия того, как хочется, как и нужно, интуитивно будете понимать, будете внедрять вот это вот все, да. Поэтому да, ребят, скажу, что сентябрь будет месяцем, когда не будет вот так вот легко по наитию получаться, будет легче получаться, когда вы будете страхом смотреть в глаза и понимать, что это всего лишь страхи. Уже говорила, что не нужно заставлять очень сильно детей прям вот с начала учебного года входить в колею. Первую неделю будет прям очень сложно это сделать, будут протесты, вот такая история. Поэтому даже не мучайте себя, не мучайте детей, постарайтесь им дать все, что вы можете им дать, настройте мотивацию, покажите, расскажите причинно-следственные связи, и придет со второй недели сентября, придет вот это внутреннее желание учиться, стараться, что-то делать, придет осознание, но в первую неделю сентября будет реально сложно. Поэтому, дорогие мои любимые тельцы, не скажу, что какой-то сложный, ужасный будет сентябрь, он будет просто эмоционально загруженный, и вот это ощущение давки, всегда, когда у нас коридор затмений наступает на пятки, у нас всегда такое внутреннее ощущение, что что-то грядет такое странное, непонятное, сложное, да? Нужно просто с этим разобраться и пойти дальше. Не оставляйте эти сложные истории на будущее, потому что уже, собственно, вышел гороскоп на 2025 год. Кто не видел, посмотрите. Собственно, специально записала их пораньше для того, чтобы понимать, к чему мы, в принципе, идем и как скомпенсировать события. И скажу так, что я знаю, вы ждете гороскопы на осень, они выйдут сразу после сентябрьского гороскопа. И сентябрь, то, как мы проживем сентябрь, будет зависеть успешность двух других осенних месяцев. Поэтому да, сентябрь эмоционально сложно, перестройка, вхождение в режим, в график. Но если сейчас это получится, то в октябре и в ноябре получится сделать настолько много и классно, и с такой финансовой отдачей и потенциалом, что, я бы так сказала, стоит эмоционально в сентябре-то и вложиться. Ребята, это был гороскоп на сентябрь. Спасибо, что были здесь. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Оставляйте вопросы в комментариях. Обязательно указывайте дату, время, место рождения, ваш вопрос, и я на него отвечу. Но я с вами прощаюсь. До следующего видео. Пока-пока.